السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم. Я рассказывал о единобожии в связи с жизнью посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Подробности разрушения идолов во время завоевания Мекки уже были изложены в предыдущих проповедях. Все это он совершил как торжественное провозглашение единобожия Всевышнего Аллаха. Смотрите, вот те самые ваши идолы, которым вы поклонялись, ныне они повержены в прах и унижены. Мы видели, как были уничтожены все главные идолы многобожников вокруг Мекки, такие как Манат, Аль-Узза, Сува и другие. В связи с этим до нас дошло следующее повествование относительно идола Лата, принадлежавшего жителям Таифа. Они называли его Рабба, богиня, и обратились с просьбой не разрушать его в течение 3 лет. Эта просьба была передана посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Однако ревность к единобожию, присущая посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не позволила ему пойти на такую уступку. Жители Таифа затем попросили подождать хотя бы 1 год, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вновь отказал. Тогда они сказали: «Разрешите не разрушать его хотя бы 1 месяц, чтобы люди успели принять ислам и чтобы невежественные соплеменники и женщины не отдалились от ислама из-за разрушения идола». Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не дал разрешения даже на это и отправил Хазрата Абу Суфьяна и Хазрата Мугиру ибн Шубу, которые и разрушили этого идола. Ревность к единобожию не позволила ему терпеть существование идола в то время, как государство ислама уже было утверждено. От Абуль-Хаяджа аль-Асади передается, он сказал, что Хазрат Али ибн Аби Талиб, да будет доволен им Аллах, обратился к нему со словами: «Не отправить ли мне тебя с тем же поручением, с которым меня отправлял посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а именно, не оставляя ни одного идола, не разрушив его, и ни одной возвышающейся могилы, не приняв ее с землей». Почему? Потому что эти вещи отрицают единобожие, и в государстве ислама их ни в коем случае нельзя терпеть. Но, к сожалению, сегодня большая часть мусульман, вместо того, чтобы обращать свои мольбы к Всевышнему Аллаху, поклоняется могилам, совершает перед ними земные поклоны и просит о помощи тех, кто в них похоронен, доходя в этом вопросе до крайнего преувеличения. Нет никакого сомнения в том, что благородный пророк, мир ему и благословение Аллаха, ради утверждения единобожия противостоял столь могущественной общине, как многобожники Мекки, и в конечном итоге очистил Каабу от 360 идолов.
तौहीद कायम करने के लिए एक अजीम बबरकत जिहाद Однако наряду с этим посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил величайший благословенный джихад, чтобы утвердить единобожие также и в сердцах тех, кто принял ислам. अपने सहाबा की इतने С помощью своей святой силы он создал общину, которая всем сердцем возлюбила единобожие. भी किसी की सोच में पैदा न होने पाए। Он воспитал своих сподвижников столь возвышенным и совершенным образом, что даже тень многобожия не могла возникнуть в чьих-либо мыслях. तारीफ में Более того, он запретил сподвижникам допускать крайности в восхвалении его самого. हज़रत इब्न अब्बास से मरवी है, उन्होंने हज़रत उमर को मेंबर पर कहते हुए सुना, От Хазрата Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах, передается, что он слышал, как Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, произнес с минбара: «Я слышал, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил: не допускайте крайности в восхвалении меня, как допустили их христиане в восхвалении сына Марьям. Я лишь раб его, я слуга Всевышнего Аллаха. Поэтому говорите: слуга Всевышнего Аллаха и его посланник». हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम От Хазрата Абдуллаха ибн Умара, да будет доволен им Аллах, передается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встретил Умара ибн Аль-Хаттаба, который шел в составе каравана и клялся именем своего отца. तुम्हें मना फरमाता है। Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Слушайте, Всевышний Аллах запрещает вам клясться именами ваших отцов. Кто хочет поклясться, пусть клянется Всевышним Аллахом или молчит». Ему было невыносимо, чтобы даже малейшая вещь ставилась в один ряд с единобожием Всевышнего Аллаха. ईद का कलमा पढ़ने वाले के मुकाम के बारे में एक रिवायत में यूं बयान О положении человека, возносящего слово единобожие, в одном повествовании говорится так. ने बयान किया Убайдуллах ибн Ади ибн Хияр передал, что Хазрат Мигдад ибн Амр аль-Кинти, союзник Бану Зухра и участник битвы при Бадре, рассказал ему: बोरा के हलीफ थे ये, «Я спросил у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: скажи мне, если я столкнусь с кем-то из неверующих, мы вступим в бой, и он отрубит мне руку своим мечом, а потом, укрывшись за деревом, скажет: я принял ислам ради Аллаха. О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, неужели я должен убить его после того, как он произнес эти слова?» तलवार का वार करे और उसे Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Не убивай его». छुप जाए और कहे मैं अल्लाह की Хазрат Мигдад сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он отрубил мне руку и только после этого сказал: я принял ислам ради Аллаха и произнес ля иляха илля-Аллах». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вновь сказал: «Не убивай его, ибо если ты убьешь его, то он займет твое положение, в котором ты был до этого убийства, а ты займешь его положение, в котором он был до произнесения им этого свидетельства». Таким образом, даже если кто-то из заслуженных сподвижников совершал подобное, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выражал крайне суровое порицание. Но посмотрите на положение современных богословов. В Пакистане мусульмане Ахмадии, несмотря на произнесение калимы, подвергаются неописуемым жестокостям и притеснениям. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уже вынес приговор таким угнетателям в этом самом повествовании. Поэтому людям, которые сегодня следуют за этими экстремистскими настроенными мулами, следует глубоко задуматься. उलमा का हाल देखें। पाकिस्तान में अहमदियों को В связи с этим в другом повествовании от Хазрата Усама ибн Зайда, да будет доволен им Аллах, передается: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил нас в военный поход. इन जुल्म करने वालों का फैसला Утром мы достигли местечка Аль-Хуракат в районе племени Джухайна. Там я настиг одного человека, который воскликнул: «Ля иляха илля-Аллах», но я все равно пронзил его копьем. После этого в моем сердце возникло беспокойство из-за того, что я убил его, несмотря на произнесенное им свидетельство. Я рассказал об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он сказал: «Ля иляха илля-Аллах, а ты убил его?» Я ответил: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха,
Он сказал это лишь из страха перед оружием. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Разве ты рассек его грудь, чтобы узнать, от сердца он это сказал или нет?» Он повторял мне эти слова вновь и вновь, пока я не возжелал всем сердцем, чтобы мой путь в исламе начался лишь в тот самый день. В другом повествовании от Хазрата Джабира, да будет доволен им Аллах, передается: к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел человек и спросил: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, какие две вещи делают рай и ад обязательными?» Он ответил: «Тот, кто встретил смерть, не приобщая к Всевышнему Аллаху никаких сотоварищей, войдет в рай. А тот, кто умер, приобщая к Всевышнему Аллаху сотоварища, войдет в огонь». Махмуд ибн Лабид передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Более всего я опасаюсь, что вы впадете в малое многобожие, ширк ас-сагир». Сподвижники спросили: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а что такое малое многобожие?» Он ответил: «Это совершение дел на показ рия». В день воскресения, когда людям будет дано воздаяние за их деяния, Всевышний Аллах скажет тем, кто поступал на показ: «Идите к тем, ради кого вы совершали это в земном мире, и посмотрите, найдете ли вы у них хоть какое-то воздаяние. Если хотите просить прощения, просите у них, и посмотрите, что получите». Таким образом, проявление показухи и лести ради получения какой-то выгоды от людей равносильно тому, чтобы поставить кого-то в один ряд со Всевышним Аллахом. Это и есть многобожие, которое Всевышний Аллах крайне ненавидит. Хазрат Абдуллах, да будет доволен им Аллах, рассказал: когда был ниспослан аят, те, которые уверовали и не затемнили веры своей несправедливостью, сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встревожились и сказали: «Кто из нас не совершал несправедливости? Мы все совершаем ее, порой сами того не замечая». Тогда Всевышний Аллах ниспослал аят: «Это те, для которых безопасность, и они наставлены». Таким образом, Всевышний Аллах сам дал ответ: многобожие — это величайшая несправедливость. Следовательно, любое упование на что-либо помимо Всевышнего Аллаха является многобожием. Нам следует внимательно всматриваться в самих себя даже в мелочах. Нет ли в нас какого-либо оттенка многобожия, ибо оно величайшая несправедливость. В объяснении этого аята, который приводится в толковании Бухари, составленном Хазратом Валиуллах Шах Сахибом, сказано: «Зульм, несправедливость, означает помещение вещи не на свое место». В понятие несправедливости входят все виды безнравственности и недозволенных поступков. Под заголовком «Неверие меньшее, чем неверие» многобожие названо величайшим неверием, при этом даже незначительная безнравственность также именуется неверием. Далее под заголовком «Несправедливость меньше, чем несправедливость» многобожие объявлено величайшей несправедливостью. Объясняется это тем, что оно является тягчайшим грехом, поскольку в нем исключительные атрибуты божественности приписываются иным силам. Поклонение, любовь и повиновение, которые по праву принадлежат только Всевышнему Аллаху, разделяются с другими. Человек, сотворенный слугой Всевышнего Аллаха и пришедший в этот мир для исполнения Его воли,
становясь слугой своего навса, себе подобного человека или низших существ, не свергает себя с того высокого положения, ради которого он был создан. Незаконное посягательство на права слуг Всевышнего Аллаха – это уже несправедливость, но незаконное посягательство на права самого Всевышнего Аллаха – несправедливость еще более тяжкая. Таким образом, суть несправедливости в полной мере проявляется именно в многобожии. В действительности многобожие разрушает высшее предназначение человека. Имам Бухари, приводя доказательства из аятов и хадисов, показал: совершенная вера – это та вера, которая полностью очищена от любой примеси многобожия. Это те, для которых безопасность, и они наставлены. Совершенная вера и истинное руководство уготованы лишь тем, в чьем уповании нет и тени многобожия или несправедливости. Вера не достигает совершенства до тех пор, пока с ней не соединятся праведные дела, и пока она не будет полностью очищена от всякого рода несправедливости, ибо многобожие, грехи и любые проявления неверия неизменно делают ее несовершенной. Таков критерий утверждения в единобожии и очищения от многобожия, который указал нам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передал слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о том, что Всевышний Аллах изрекает: «Сын Адама отверг меня, хотя ему не подобало этого делать, и он оскорбил меня, хотя это было недопустимо». Что касается его неверия, то оно проявилось в его словах. Он никогда не воскресит меня вновь, то есть он отрицает мою способность воссоздать его после этой жизни, подобно тому, как я сотворил его в первый раз. А что касается его оскорбления в мой адрес, то оно заключается в его словах. Он взял себе сына, в то время как я самодостаточный и совершенный. Я не родил и не был рожден, и нет никого равного мне. Ни он никого не родил, ни его никто не родил, и нет у него никакого сотоварища в его атрибутах. Этот хадис разъясняет суру Аль-Ихлас. В одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: Всевышний Аллах изрекает: Аллахус Самад, Аллах самодостаточный. То есть Всевышний Аллах – это та сущность, в которой нуждается все сущее, в то время как сам Он не испытывает нужды ни в ком и ни в чем. Эту кратчайшую фразу, не занимающую и одной строки, следует рассматривать с точки зрения того, с какой изысканностью и совершенством в ней выражено, что существование Всевышнего Аллаха очищено от всякого рода соучастия. Всевышний Аллах полностью очистил себя от всех видов многобожия. Разъяснение этого таково. С точки зрения разума, соучастие, ширк, может быть 4 видов. Первое – соучастие в числе, количестве, когда предполагается наличие 2, 3 и более божеств. Второе – соучастие в степени, ранге, когда чей-то статус возвышается до божественного. Третье – соучастие в родстве, преемственности, приписывание семейных уз или наследования. Четвертое – соучастие в действии и воздействии, в делах и их результатах. В этой суре Всевышний Аллах объявил себя чистым от соучастия всех 4 видов и ясно разъяснил: Он един в своем числе, не 2 и не 3. Он ас-самад, то есть в своем бытие, в своем необходимом существовании и в том, что все сущее нуждается в нем, Он абсолютно единственный и неповторимый.
в своем высоком положении, в своей самодостаточности и в том, что Он ни в ком не нуждается, Всевышний Аллах совершенно чист и един. Все остальное лишь возможное по своему существованию и переходящее по своей сущности. Все это имеет начало, обречено на исчезновение. Но Он вечно сущий. Он был всегда и пребудет вовеки. Все вещи этого мира, будучи бренными и приходящими, постоянно нуждаются в Нем. Лям ялид Он не родил, чтобы никто не стал Его сыном и тем самым сотоварищем. Валям юлят, и Он не был рожден, чтобы никто не стал Его отцом и тем самым сотоварищем. Валям якулляху кафуан ахад, и нет никого равного Ему, чтобы никто не смог сравниться с Ним в делах и действиях и тем самым стать Его сотоварищем. Таким образом, в этой суре ясно и полно провозглашено, что Всевышний Аллах пречист и возвышен над всеми 4 видами соучастия, являясь единственным и не имеющим сотоварища. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, рассказала: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил одного человека предводителем отряда. Тот в своей молитве всегда завершал чтение суры «Куль хуваллаху ахад». Когда отряд вернулся, сподвижники упомянули об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он велел: «Спросите его, почему он так поступает». Они спросили, и тот ответил: «Потому что в этой суре содержатся атрибуты милостивого, и я люблю читать ее». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Передайте ему, что Всевышний Аллах любит его. Это означает, ты провозглашаешь единобожие Всевышнего Аллаха, так знай же, что Он любит тебя». В одном повествовании Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, рассказал: один человек из ансаров руководил молитвой в мечети Куба. Всякий раз, когда он читал суру для них в молитве, он читал «Куль хуваллаху ахад», прочитывал ее до конца, а затем читал иную суру. Так он поступал в каждом ракате. Первый случай касался предводителя военного отряда, а этот — постоянного имама целой общины. Его товарищи сказали ему: «Ты читаешь эту суру, но словно считаешь ее недостаточной, раз добавляешь к ней другую. Либо читай только ее, суру Аль-Ихлас, либо оставь ее и читай иные суры». Он ответил: «Я не намерен оставлять ее. Если вы желаете, чтобы я продолжал руководить вашей молитвой вместе с ней, я буду это делать. Если же вам это не угодно, я оставлю вас и не буду вашим имамом». Однако они почитали его выше всех остальных и не желали, чтобы кто-то другой руководил их молитвой. और वो उसे अपने में सबसे अफजल ख्याल करते थे, क्योंकि वो लोग जो थे उस शख्स को अपने में से सबसे बेहतर ख्याल करते थे. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел к ним, они рассказали ему: «Этот человек читает так. Он читает суру Аль-Ихлас в каждом ракате перед всякой другой сурой». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «О такой-то, что удерживает тебя от того, о чем просят твои товарищи, и что побуждает тебя читать эту суру в каждом ракате?» Тот ответил: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, я люблю ее». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Поистине, любовь к ней введет тебя в рай». Это означает, что именно любовь к суре Аль-Ихлас введет тебя в рай. Святая сила и воспитание посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделали сподвижников настоящими маяками, указывающими путь к единобожию. В одном из хадисов сборника имама Бухари говорится, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назвал эту суру третьей частью Корана «Сульс аль-Куран».
В толковании этого хадиса Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, написал: то, что эта сура названа третьей частью Корана, не означает, что она составляет треть по объему священного Корана. Имеется в виду лишь то, что ее содержание обладает исключительной важностью. Из изучения Корана и хадисов становится ясно, что в последние времена должны были появиться два великих искушения – фитны. Первое искушение Даджаля, а второе искушение Яджуджа и Маджуджа. Оба эти испытания должны были столкнуться с исламом. Первое искушение несет с собой веру в трех богов вместо единого Бога. Коран опроверг верование обоих этих искушений и ясно изложил истинные убеждения. Коран преисполнен описания качеств Бога и подтверждает, что Всевышний Аллах является владыкой всего сущего. В то же время Коран со всей силой отрицает концепции Бога Сына и Бога Святого Духа. Таким образом, Коран утвердил единственность истинного Бога Отца. Поэтому совершенно ясно, поскольку утверждение единственности Бога Отца составляет третью часть содержания Корана, то и сура Аль-Ихлас по праву является третьей частью Корана. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Знайте твердо, что подлинное и истинное единобожие может быть обретено только через пророка. Как наш пророк, мир ему и благословение Аллаха, явил арабским атеистам и заблудшим тысячи небесных знамений, убедив их в существовании Всевышнего Аллаха, так и поныне истинные и совершенные последователи посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, представляют эти знамения перед лицом атеистов. Поистине, пока человек не увидит своими глазами живые силы живого Бога, шайтан не покинет его сердце, в него не войдет истинное единобожие, и он не сможет с полной убежденностью уверовать в бытие Всевышнего Аллаха. Это истинное и совершенное единобожие можно обрести только через посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Сегодня, в нынешнюю эпоху, даже те, кто на словах заявляет: «Мы признаем Всевышнего Аллаха единым, мы признаем Его единственным», на деле отвернулись от Него. Искушение Яджуджа и Маджуджа, а также Даджаля – это внешние искушения. Однако и среди самих мусульман уже не осталось подлинного понимания истинного единобожия. Именно в таких обстоятельствах, согласно обещанию Всевышнего Аллаха, должен был явиться верный слуга посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в образе Хазрата обетованного Мессии и имама Махди. Он пришел и самоотверженно противостоял всякому посягательству на единобожие. Поэтому мы сможем по-настоящему исполнить обязанности нашего баята лишь тогда, когда станем истинными приверженцами единобожия. В этом месяце, марте, через который мы сейчас проходим, мы отмечаем годовщину основания общины 23 марта и проводим собрание в честь Дня обетованного Мессии. Мы делаем это потому, что Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, послал верного слугу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, именно для утверждения единобожия. Вступая в общину и принося баят, мы дали священный обет всегда непоколебимо стоять на единобожии, и долг перед истинным единобожием будет исполнен лишь тогда, когда мы сами внутри своих сердец, в своих семьях и в обществе будем неустанно прилагать усилия к его утверждению. Пусть Всевышний Аллах дарует всем мусульманам возможность принять этого посланного им верного слугу,
утвердить единобожие и сокрушить искушение Яджуджа и Маджуджа, а также искушение Даджаля, которые сегодня с великой силой обрушиваются на нас. В связи с ночным путешествием Исра, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, до нас дошло следующее повествование. Хазрат Абдуллах ибн Масуд, да будет доволен им Аллах, рассказал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «В ту ночь, когда мне было даровано ночное путешествие Исра, я встретил Ибрагима, мир ему. Он сказал: «О Мухаммад, передай от меня салям твоей умме и сообщи им, что почва рая чиста, а вода его сладка». Он представляет собой бескрайнюю равнину, и растения на ней — это слова «Субханаллах», «Альхамдулиллах», «Ля иляхаилляллах» и «Аллаху Акбар». Поэтому верующий должен совершать эти поминания асхар с глубочайшим проникновением и полным осознанием единобожия Всевышнего Аллаха. Только тогда его ждет истинный успех. Мы признаем Всевышнего Аллаха единым и единственным. В одном священном повествовании, хадис Кудси, передается от Хазрата Анаса ибн Малика, да будет доволен им Аллах. Он сказал: «Я слышал, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил, что Всевышний Аллах изрекает: «О сын Адама, пока ты взывал ко мне с мольбой и возлагал на меня надежду, я прощал тебя, несмотря на твои недостатки, и это не затрудняло меня. О сын Адама, если грехи твои достигнут небесных высот, а затем ты попросишь у меня прощения, я прощу тебя, и это не затрудняло меня. Сколько бы ни было грехов, я прощаю, ибо Всевышний Аллах — Владыка, и Он волен прощать. О сын Адама, если ты предстанешь предо мной с грехами объемом с целую землю, но встретишь меня, не приобщив ко мне ни одного сотоварища, то я дарую тебе прощение такого же объема». Таким образом, Всевышний Аллах прощает все ошибки и грехи, когда человек приходит к Нему в состоянии полного смирения и беспомощности, но при одном условии, чтобы он не совершал многобожия. Необходимо также в полной мере соблюдать права единобожия. Одного лишь словесного признания недостаточно. Нужно на деле каждым своим поступком доказывать, что Всевышний Аллах единственный. В связи с высочайшим положением единобожия до нас дошло следующее повествование. Хазрат Абу Саид Аль-Худри, да будет доволен им Аллах, передает слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Муса, мир ему, однажды обратился с мольбой: «О мой владыка, научи меня такому слову, посредством которого я мог бы поминать тебя и обращаться к тебе с молитвой». Всевышний Аллах изрекает: «О Муса, говори ля иляхаилляллах». Хазра Муса сказал: «О мой владыка, все твои рабы говорят ля иляхаилляллах». Всевышний Аллах ответил: «Говори ля иляхаилляллах». Хазрат Муса сказал: «Нет иного божества, кроме тебя, о мой владыка. Я желаю поминать тебя словом, которое было бы особенным только для меня».
Тогда Всевышний Аллах изрекает: «О Муса, если взять все 7 небес с их обитателями и все 7 земель, поместив их на одну чашу весов, а на другую чашу положить ля иляха иляллах, то слова ля иляха иляллах перевесят все это». Это означает, что если собрать все сущее на небесах и на земле, все творения, все миры и все добрые деяния, и положить на одну сторону, а свидетельство ля иляха иляллах на другую, то чаша с этим свидетельством окажется тяжелее. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, отвечая на одно возражение относительно калимы, сказал: «Учение святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, таково: ля иляха иляллах Мухаммада Расулюллах. Поистине, от искреннего произнесения этой калимы грехи исчезают, и это совершенная правда. Это действительно так. Кто признает Всевышнего Аллаха единым, не имеющим сотоварища, и всем сердцем верует, что Мухаммада, избранника, мир ему и благословение Аллаха, послал именно этот единый и единственный Бог, тот, если его земной путь завершится на этой калиме, несомненно, обретет спасение». Ни в коем случае спасение не достигается самоубийством. Никогда. Но признавать Всевышнего Аллаха единым, не имеющим сотоварища, и веровать, что Он по величайшей своей милости послал в мир своего посланника по имени Мухаммад, избранник, мир ему и благословение Аллаха, это и есть то убеждение, от искренней веры в которое тьма души рассеивается. Низменные страсти уходят, и их место занимает единобожие. В конечном итоге мощный порыв единобожия охватывает все сердце, и еще в этом земном мире для человека начинается райская жизнь. Значение слов «ля иляха иляллах» таково: «Нет для меня ни желаемого, ни любимого, ни поклоняемого, ни того, за кем я следую, кроме Всевышнего Аллаха». Поэтому тот, кто искренне впустит эти слова в свою душу, непременно изгонит из нее все противоположное. Ведь две противоположности не могут пребывать в одном месте одновременно. А вера в посланника, посланного Всевышним Аллахом, что составляет вторую часть калимы, необходимо для того, чтобы обрести веру и в Слово Всевышнего Аллаха. Ибо тот, кто признает свое желание быть покорным Всевышнему Аллаху, непременно должен уверовать и в Его повеления. А уверовать в эти повеления невозможно иначе, как уверовав в того, через кого они пришли в мир, то есть в того, через кого Всевышний Аллах ниспослал нам свое послание. В одном повествовании Хазрат Абу Муса аль-Ашари, да будет доволен им Аллах, передает: «Однажды благородный пророк, мир ему и благословение Аллаха, обратился к нам и сказал: „Берегитесь многобожия, ибо оно более сокрыто, чем след лапки муравья“». Один из присутствующих спросил: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, как же нам уберечься от него, если оно столь неприметно?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Читайте это дуа». «О Аллах, мы прибегаем к Твоей защите от того, чтобы сознательно приобщать к Тебе сотоварищей, и просим у Тебя прощения за то, чего мы не ведаем. Всегда просите помощи у Всевышнего Аллаха».
Хазрат Абдурахман ибн Абза передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, просыпаясь утром, произносил: «Мы встретили утро на естестве ислама, на слове чистого единобожия, на религии нашего пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, и на пути нашего отца Ибрахима, мир ему, ханифа, мусульманина, который не был из числа многобожников. Просыпаясь утром, прежде всего поминайте Всевышнего Аллаха». Абдуллах ибн Бурайда аль-Аслами передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, услышал, как один человек взывал: «О Аллах, я прошу Тебя посредством моего свидетельства о том, что Ты Аллах, и нет божества, достойного поклонения, кроме Тебя. Ты Ахад, самодостаточный, который не родил и не был рожден, и нет никого равного Тебе». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Клянусь тем, в чьей власти моя душа». Этот человек воззвал к Всевышнему Аллаху посредством его величайшего имени Исм Оль-Азам. Когда к нему взывают этим именем, он принимает мольбу. Хазрат Асма бинт Умайс, да будет доволен ею Аллах, передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, научил ее словам для часов тягот. «Аллах, Аллах, мой владыка, я не приобщаю к Нему ни единого сотоварища». В трудные минуты эта дуа приносит облегчение. С какой тонкостью посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наставлял в утверждении единобожия. В одном повествовании от Хазрата Абу Рамса, да будет доволен им Аллах, передается: его отец сказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Покажи мне то, что у тебя на спине, я ведь врач». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Врач — это Всевышний Аллах, а ты лишь помощник, который дает больному утешение. Истинный врач тот, кто сотворил его, и только он дарует исцеление». Хазрат Убада ибн Ас-Сами, да будет доволен им Аллах, передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Кто засвидетельствует, что нет божества, кроме Всевышнего Аллаха, единого, и что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, его слуга и посланник, и что Иса, слуга Всевышнего Аллаха, и сын его служанки, того Всевышний Аллах введет в рай через любые из 8 врат». Умайр ибн Хани передает то же самое повествование и подтверждает его, однако он добавил: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что Всевышний Аллах введет такого человека в рай сообразно его деяниям. До этого момента все равно, но он не упомянул, что Всевышний Аллах ведет его в рай через любые из 8 врат, какие тот пожелает. В этом втором повествовании упоминание о 8 вратах рая отсутствует. От Хазрата ибн Умара, да будет доволен им Аллах, передается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ислам основан на 5 столпах.
поклонении Всевышнему Аллаху и отрицании божественности кого бы то ни было, кроме Него, совершении намаза, выплате заката, совершении хаджа к дому Аллаха, байт Аллах и соблюдении поста в месяц Рамадан. От Хазрат Ясиры, женщины из числа мухаджиров, передается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наставлял женщин: «Вам следует постоянно произносить таспих, субхан Аллах, тахлиль, ля иляха илlallah и такбир, Аллаху Акбар. Не проявляйте беспечности, чтобы не забыть о единобожии. Считайте это на пальцах, ибо пальцы будут спрошены в день воскресения, и им будет велено свидетельствовать. То есть поминайте Всевышнего Аллаха, считая на пальцах, прославляйте Его, провозглашайте Его единобожие и возвеличивайте Его». Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ни на одном собрании, ни в какое общение и ни в одном слое общества не упускал возможности запечатлеть в сердцах уммы свои наставления об утверждении единобожия Всевышнего Аллаха и Его величия. В связи с этим Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одной из своих проповедей сказал: «У посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было столь сильное рвение в этом вопросе, что даже его противники признавали, вставая и садясь в движении или в покое, он полностью взывал только к Всевышнему Аллаху, только Аллах, Аллах». Один французский историк пишет: «Что бы вы ни говорили о Мухаммаде, мир ему и благословение Аллаха, какие бы обвинения ни возводили против него, но мне, как историку, бросается в глаза одна вещь, которой я не встречал ни у одного человека за всю историю мира. С того самого дня, когда он объявил о своем пророчестве, и до последнего вздоха на его устах было только одно слово — «Аллах». Словно у него была одна великая страсть утвердить величие Всевышнего Аллаха и явить Его истинное единобожие миру. Таким образом, даже те люди, которые называют это состояние посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, безумием за то, что он беспрестанно повторял «Аллах», сами признают, главным, величайшим и первейшим делом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было именно утверждение Всевышнего Аллаха и Его единобожия. Пусть они именуют это безумием, но именно это состояние последующие поколения признали вершиной совершенства. А если и не признали, то, по крайней мере, убедились, что человек, который днем и ночью упоминает Всевышнего Аллаха и постоянно занят утверждением Его единственности и Его атрибутов, не может быть дурным человеком. В любом случае, взирая на этот пример посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, становится ясно: цель прихода в мир как его самого, так и всех пророков заключается именно в том, чтобы искоренить многобожие, утвердить веру во Всевышнего Аллаха и распространить Его истинное единобожие по всему миру. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, также написал: «Следует всегда помнить, как бы ни была высока степень посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и как бы велика ни была наша любовь к нему, все же величие Всевышнего Аллаха несравненно выше его степени. Всевышний Аллах предвечный и вечный. Приписывать посланнику положение, которое умаляет достоинство Всевышнего Аллаха, означало бы проявлять вражду к нему самому. Что бы мы ни приписывали вам такое положение, при котором умалялось бы величие Всевышнего Аллаха, ведь сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, никогда не желал этого, как я уже упоминал ранее в повествованиях. Он не хотел, чтобы ему отводили роль выше той, что принадлежит Всевышнему Аллаху, и каждый его поступок служит тому неоспоримым доказательством. Все великие деяния, возможность совершения которых была дарована ему, могли быть исполнены только силой Всевышнего Аллаха. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, говорит: «Прежде я полагала, что тот, кто испытывает сильные муки в предсмертный час, не является праведным человеком.
То есть, если человек мечется в момент расставания с душой, он плох. Но когда я увидела страдания посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мне пришлось изменить свое мнение. Даже в эти мгновения невыносимой боли он проявлял такую заботу о величии Всевышнего Аллаха, что, зная, насколько последователи преданы Ему и как сильно они Его любят, и опасаясь, что они могут впасть в крайность относительно Его истинного достоинства и прибегнуть к преувеличениям, он в муках снова и снова повторял проклятие Аллаха на иудеев и христиан, которые превратили могилы своих пророков в места поклонения. Он беспрестанно произносил эти слова. По сути, последним наставлением и уроком, который он дал в своей общине, было следующее. «Не возводите меня в положение сотоварища Аллаху. Если вы сделаете это, не думайте, что я буду доволен. Напротив, моя душа будет проклинать тех, кто так поступит». Поэтому, даже если речь идет о самом посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приписывать ему положение, умаляющее степень Всевышнего Аллаха, не принесет ему радости. Напротив, это навлечет на такого человека его проклятие. А проклятие, произнесенное в предсмертный час, особенно опасно. Даже те, кто не следует истинной религии, например, индуисты, очень боятся проклятий, сказанных в момент смерти. Когда умирают родители, люди страшатся их проклятий. Но когда глава всех пророков, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в таком состоянии говорит, да будет проклятие на тех, то сколь велико значение этого и как тяжко это проклятие. Нам следует остерегаться этого. Однако, хотя на его собственной могиле этого не происходит, как я уже упоминал ранее, именно это творится на могилах пиров и факиров. И согласно дуа посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на такие деяния ложится его проклятие. Поэтому мы, признающие себя искренними слугами верного слуги посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, должны заботиться о том, чтобы, постигнув суть истинного единобожия, прилагать все усилия в этом направлении и стать истинными единобожниками. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность для этого. Аминь. Обстановка военных конфликтов в мире становится все более тяжелой и ужасающей. Соединенные Штаты Америки и Израиль прилагают все усилия к тому, чтобы установить свое безраздельное господство над всем миром и в особенности над мусульманским миром. Как заявил премьер-министр Израиля, в тот самый момент, когда началась война и был нанесен первый удар, отныне карта этого региона, а также всех арабских стран будет изменена. Это и есть попытки перекроить карту мира. Мусульманскому миру пора уже осознать, в каком направлении движутся эти силы и насколько жизненно необходимо его единство. Как стало известно, Пакистан предпринимает усилия для достижения примирения между Ираном и другими странами, а также ведет переговоры с Соединенными Штатами. Поскольку ущерб наносится и арабским государствам, Пакистан в этом смысле стремится выступить посредником. Однако в некоторых кругах Ирана это вызвало подозрения, и дело дошло до того, что среди образованных людей и политических аналитиков Ирана стали звучать обвинения в адрес Пакистана. Якобы Пакистан на своей территории вдоль границы с Ираном проводит подготовку американских военных, оказывает им помощь или поддерживает тех, кто готов воевать против Ирана. Это совершенно ложное и безосновательное утверждение. Пакистан решительно опроверг данное обвинение. Враг, пользуясь сложившейся обстановкой, стремится посеять смуту и беспокойство, чтобы мусульманские страны никогда не смогли стать опорой и помощниками друг для друга. Поэтому ныне крайне необходимы усердные молитвы. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность возносить мольбы, и в этом отношении также, и да дарует Он мусульманским странам способность сплотиться в единую, неразрывную нить единства. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر